Так, да вот этот черепашки и малышу влажного корма опять воссе собираются кушайте Вот тогда вот, корм по 7 гривен акция до кстати, сегодня еще и завтра нет пятое шестое до седьмого акция 7 гривен плюс у меня же сейчас оформлен карта на кэшбэк национальный кэшбэк 10 процентов получает вообще что мне меня он находится 630 прекрасно надо будет побольше набрать Друзья, у кого есть возможность, помогайте котикам. Я хочу корм пока по акции и взять побольше. Взять упаковку или две, упаковки 24 штуки. Вот. Это для бомжей, да и для своих тоже иногда, для малышей. Я дорогой корм не беру, потому что дорогой корм взять, это, вы знаете, вот от холистики, супер премиум, там бодяга. Такая же точно, как, как в принципе и здесь. Ну что, ну не могу я кормить дорогим кормом на это не хватит ну, никаких денег у меня. У меня и так куча бомжиков и своих куча. И... Но мои-то едят хуже, чем бомжики. Мои-то едят ну, вот этот фарш, я 28 килограмм, килограмм каши борю. А бомжикам все-таки какую-никакую, какую какую но промышленную. Промышленная корма. Хоть и не самого, конечно, высочайшего качества. Так что если есть желание помочь, там номер карты в описании канала увидите.